Так, друзья мои, сегодня я нахожусь в жилом комплексе «Жемчужина Мусхака». Здесь есть как квартиры, так и апартаменты, площадки, вот даже теннисный корт, детские площадки. Море здесь абсолютно в шаговой доступности. Если вы хотите здесь жить, либо сдавать квартиру, пишите мне, мы обязательно с вами подберем квартиру, забронируем, и вы станете счастливыми обладателями квартиры у моря.